любят лакомиться этим самым вкусным на планете. Кушать мясо интересно, вкусно и полезно. Чтобы мясо получить, нужно тетку замочить. О, еще одна великожирная жаба.
Быстрее! Так хорошо, что взяла. Что взяла? Что ты там взяла уже? Все взяла? Душу твою. Душу? Так, надо себе это вот так вот сделать. Вот так вот. А ты что подумал? Не знаю. Вот так. Подожди. Кого будем ловить? Мы что, выгоняем вертушку? Взлетай. Я сказала, взлетай. Что за спешка? Комплекс. Входим, устанавливаем и уходим до того, как рванем.
Папа, я сейчас ничего не хочу, мне надо сейчас вернуться, взять мотоцикл, проехать до конца туннеля хочу, понял? Ну а теперь поговорим про обещанный конкурс. В моей группе по прокачке за онлайн мы Егор, ты еще не умывался, а уже моешься тут.